На предыдущем занятии мы рассматривали вопрос о том, какие основные инструменты управления существуют в экономике. И для того, чтобы вот это вот разобрать, мы посмотрели схему, каким образом организовано дерево организации, что собой представляет любой экономической системы. Ну, если посмотреть внимательно, начинается руководитель, если сверху вниз смотреть, потом, значит, его заместители. У каждого заместителя есть своя структура, у каждой структуры есть свои там бригады, и уже в бригады входят конкретные люди. То есть, если смотрим сверху вниз, то виден постоянно процесс разделения труда. Если смотреть на ту же самую схему снизу вверх, то получается, все время наблюдаются процессы кооперации труда. То есть люди объединяются, значит, в бригады, бригады в цеха, цеха в отделы, ну и так далее. Вот таким вот образом происходит любая организация. И на прошлом занятии мы обратили внимание на то, что существуют связи горизонтальные и вертикальные. При этом горизонтальные связи являются товарорыночными, а вертикальные – административными. Вот об этих связях мы сейчас, об особенностях этих связей мы сейчас с вами и будем говорить. Итак, в экономической литературе можно встретить разное толкование рынка. Так, английский экономист XIX века Джевонс понимал его как группу людей, вступающих в деловые отношения и заключающих сделки по поводу товара. Обратите внимание. Современный американский экономист Котляр характеризует рынок как сочетание существующих и потенциальных поставщиков и покупателей товара. Опять товара. Британская энциклопедия трактует рынок как совокупность инструментов, посредством которых осуществляется обмен товарами и услугами. Лауреат Нобелевской премии Хайек определял рынок как сложное передаточное хозяйство, позволяющее наиболее полно использовать информацию, рассеянную среди бесчисленного множества индивидуальных агентов. Считается, что рынок представляет собой хозяйственный механизм, опирающийся на суверенность производителя в ценообразовании и так далее. То есть каждый раз, обратите внимание, считалось, что рынок, он необходим прежде всего для обмена товарами. То есть вот здесь вот рынок необходим, чтобы обмениваться товарами между хозяйственными субъектами. Значит, в этих определениях много противоречия. Поэтому общепринятого определения рынка, как ни странно, в настоящее время не существует. Поэтому мы представим себе собственное определение рынка. Рынок представляет собой совокупность социально-экономических отношений, посредством которых осуществляется эквивалентный обмен товарами между хозяйственными субъектами в процессе разделения общественного труда. Вот вернемся к этой схеме. Итак, это социально-экономические отношения, социально-экономические, не чисто экономические, при которых осуществляется обмен товарами, но не любой обмен произвольный, а эквивалентный обмен. Иначе говоря, если, например, товаропроизводитель А продает, например, кому-то 100 рубашек, и это затратило он, собственно, 1000 часов рабочего времени, то он хочет приобретать товар у Б, эквивалентный тому, который тоже стоит 1000 часов человеческого труда. То есть, иначе говоря, обмен между хозяйствующими субъектами обязательно должен быть эквивалентным. В противном случае, если этот обмен не эквивалентный,
Тогда товарно-рыночные отношения в конечном итоге из рынка, они преобразуются в базар, в котором, в общем-то говоря, особых законов нет, закономерности, как во всякой совершенно произвольной структуре. Именно поэтому вот от определений, которые я зачитывал выше, когда не подчеркивается необходимость эквивалентного обмена, вот и возникает очень много неприятностей, с которыми мы сейчас сталкиваемся. Либеральная модель хозяйства допускает нарушение эквивалентности при товарообмене, то есть эксплуатацию, что ведет к разнице торгового баланса в виде прибыли. В том определении, которое вот я представил, там нарушение эквивалента не допускается. То есть, в принципе, эксплуатации не должно быть. Нужно организовать так, чтобы в рыночных отношениях эксплуатация отсутствовала. Поэтому рынком сейчас преимущественно управляет не принцип эквивалентности, а манипулирование ценами товаров в соответствии со спросом на них и предложением. Вместе с тем, спрос и предложение – это инструменты деятельности не рынка, а базара. И спрос и предложение маскируют главное содержание рыночных отношений – справедливое взаимодействие хозяйствующих субъектов в процессе общественного разделения труда, что существенно затрудняет его функционирование, нарушает связь между себестоимостью товара и его ценой. В результате вот сейчас, когда, например, приходите в магазин и смотрите цену товара, то от чего она происходит? То ли высокая себестоимость, то ли, например, просто стремление продавца извлечь дополнительную выгоду, абсолютно неясно. В советское время товары обменивались между собой как раз в соответствии с их себестоимостью. Поэтому если товар, например, стоил 100 рублей, а другой товар стоил 200 рублей, то было ясно, что себестоимость второго товара в 2 раза выше. Сейчас вот такой вот четкой зависимости нет. Результат. С одной стороны, значит, очень большое влияние торговли на ценообразование. Поэтому если в структуре цены во всех странах мира приблизительно 70% это затраты товаропроизводительных и 30% это затраты при торговле, то в нынешней России эти показатели поменялись местами. Всего лишь 30% в структуре цены относится к себестоимости товара, а все остальное это торговые накрутки и так далее. Считать, будто это способствует развитию производства, не приходится. Поэтому мы сейчас с вами будем рассматривать объективные качества рынка, при которых эксплуатация будет недопустима. Тем не менее, даже в такой форме рынок обладает как положительными, так и отрицательными качествами. Итак, рынок является специфической сферой, в которой затраты на производство товара, их потребительские качества и востребованность вступают в взаимодействие и раскрываются одновременно. Единственным местом, где они напрямую завязаны друг на друга и могут сопоставляться, то есть совершенно разные вещи. Потребительские качества, востребованность и себестоимость. И вот эти все 3 параметра, они все, вступают на рынок и могут сопоставиться. То есть рынок является единственным местом, где они завязаны. Это и дает рынку возможность одновременно выступать в качестве инструмента регулирования и производства, и потребления. Причем все это осуществляется им автоматически, спонтанно. Очень важное качество. С другой стороны, рынок способен быть уравновешенным, устойчивым регулятором только в долговременном, статистическом плане. В каждый отдельный момент, в том или ином месте, рынок всегда неуравновешен.
То спрос превышает предложение, то наоборот. И это является главным источником его динамики, механизм адаптации к меняющимся обстоятельствам, силой его и слабостью. При этом на рынке фигурируют не индивидуальные, а общественно необходимые затраты на товары, включающие в себя сырье, энергию, живой овеществленный труд, прибыль. То есть персональный спрос вступает на рынке во взаимодействие с общественным предложением, а индивидуальное предложение с общественным спросом. Поэтому истинный рынок устанавливает оправданность затрат, вложенных в товар, а также их общественную востребованность. И в этом заключается одно из важнейших его предназначений. В результате факт купли-продажи товаров двумя резидентами выходит за рамки их личных отношений и приобретает общественное звучание. Рассмотрим достоинства рынка. Истинный рынок является классическим высокоорганизованным механизмом с прямыми и обратными связями между хозяйственными субъектами, продавец, покупатель. С помощью рынка процессы производства и обмена продуктами труда между хозяйственными субъектами оказываются жестко завязанными друг на друга. Рынок способствует минимизации затрат человеческого труда при производстве любого товара, стимулирует процесс миграции знаний, ресурсов, труда и технологических достижений, обостряет конкуренцию, способствуя увеличению количества, повышению качества товаров. При этом не только реализуется преимущество общественного разделения труда, оптимизируется работа прямых и обратных горизонтальных и вертикальных связей между товаропроизводителями, но и устанавливается степень необходимости тех или иных товаров. Их количество, качество, формируются производственные и потребительские стимулы. При этом отметим, что идеальным полем рыночных отношений является наличие беспредельного числа независимых от друг друга продавцов одного и того же товара и такого же безмерного количества изолированного друг от друга платежеспособных покупателей. То есть рынок тогда может работать, если громадное количество, вы приходите на рынок, и громадное количество продавцов одного и того же товара и громадное число покупателей. Вот тогда рынок работает. В действительности такое соблюдается крайне редко. Но из требования эквивалентности следует, что по определению истинный рынок и эксплуатация несовместимы. То есть как только возникает эксплуатация, это свидетельствует о том, что работает не рынок, а базар, потому что в рынке эксплуатация невозможна. Рассмотрим недостатки рынка. Но в частности, монополии не могут управляться рынком в принципе. Монополия. Вместе с тем, технический прогресс с неизбежностью обнаруживает тенденцию все большей монополизации экономики. Поэтому в развитых странах монополисты производят до 80% всех товаров, а монополия рынком не управляется. Так, в СССР 80-х годов 12% предприятий выпускали 75% продукции страны. Сейчас подавляющая часть энергетики обеспечивается 5-6 компаниями, выпуск алюминия, проката цемента 2 и так далее. Например, кем, как не монополистом, является единственный магазин в поселке, либо аптеки. Монополист. Они сейчас говорят, что мы работаем в соответствии с рыночными реалиями. Но еще раз говорю, всякий монополизм рынком управляться не может по природе своей. С еще большим основанием можно считать монополистами отдельные отрасли хозяйства, конкуренция между которыми невозможна в принципе. Например, какая может быть конкуренция между машиностроением и здравоохранением, между наукой и образованием?
На самом деле монополии по природе своей могут управляться только администрацией. Поэтому, строго говоря, вот если из всех товаров, которые есть сейчас на рынке, не более 20% могут управляться чисто рынком, а 80% чисто рынком управляться не способны. Вместе с тем у нас под действием рыночного идеологии пытаются управлять с помощью рынка всем. Кроме того, имеется громадная группа товаров, потребность которых мало зависит от предложений, в том числе немалая часть витальных предметов потребления. Ну, например, продукты питания, лекарства. Количество фирм, которые их выпускают сравнительно невелико. То есть здесь рыночные реалии работать не могут. С другой стороны, потребность в лекарствах бывает такая большая, что уже по сути дела вот эта потребность в любом случае очень велика. Поэтому многие монополии накручивают цены на товары в 40, 50 и даже больше раз. Потому что рынком они неуправляемы и могут вести себя так, как им кажется. Таким образом, по природе своей, сам по природе, даже истинный рынок, я уже не говорю о базаре, совсем не безупречен. Кроме того, как всякий вероятностный, зависящий от многих обстоятельств, рыночный механизм инерционен, приводит к успеху только путем большого числа выборок, проб и ошибок. Или, как говорил Черчилль, Америка обязательно найдет правильное решение, но только после того, как перепробует все другие. Второе. Рынок неплохо обслуживает текущие, сиюминутные проблемы, но не приспособлен для решения долговременных, перспективных задач. Отсюда при возникновении социальной напряженности, войн и революций, кризисах и других форс-мажорных обстоятельств рыночный механизм перестает работать вообще. Поэтому современная борьба с коронавирусом оказывается тем успешнее, чем лучше работает административная власть. Лучше управляет она ситуацией. Более того, выяснилось, что рынок сам по себе абсолютно не приспособлен к подобным явлениям. И вместо того, чтобы бороться с ними, бизнес начал все время требовать помощи для себя. То есть он уже выступает, оказался главной жертвой коронавируса, бизнес, который управляется рыночными реалиями. То есть рынок его здесь абсолютно не спасает. С другой стороны, рынок не способствует устранению угрозы безопасности населения, бессилен при разрешении социальных и гуманитарных проблем. Вот наши разговоры рыночная экономика. Вот рыночная экономика, вот она как раз этими недостатками обладает по природе своей, вне зависимости от того, кто управляет такой экономикой. Рынок эксплуатирует низменные инстинкты людей и подавляет или извращает возвышенное. Он искажает мотивационные приоритеты. Так, частный врач, частный аптекарь, производитель лекарств заинтересованы не столько в здоровье пациентов, сколько в их болезнях. Здоровые люди им невыгодны. Поэтому те лекарства, которые сейчас выпускают фирмы фармацевтические, они не лечат людей, а делают их хрониками. В советское время лекарства лечили, а сейчас, если уж начал ты пить лекарства, то будешь пить до конца дней своих. То есть тебя превратили в хроника. Так хозяин магазина получает большую прибыль от алкоголя, табака и иных дурманов, нежели от торговли книгами. Юристы заинтересованы в умножении споров, склок, разборов, фактически в юридических войнах между гражданами и структурами бизнеса, властями. Автомеханик получает больше доход от роста аварий. Стекольщик заинтересован в ураганах,
мошенник в глупости и наивности окружающих. Вот это качество рынка. И то, что вот этими всеми качествами обладает наше государство, это не просто почему-то оно обладает, а потому что в нем активно работает рынок как таковой. По большому счету, рынку не нужны ни рабочие, ни инженеры, ученые, врачи, учителя, но только покупатели и продавцы. Рынок не способен объединять, но только разъединять все, к чему прикасается. Людей, их производственную деятельность, науку и культуру, идеологию и нравственность. И в этом главное его предназначение. Функциональная цель – источник и достоинств, и недостатков. В результате рыночная идеология, не ограниченная противовесами, слишком многое превращает в абсурд. Ортодоксальный рынок уничтожает все, к чему прикасается. Науку, культуру, образование, искусство и нравственность. Он превращает любовь в секс, дружбу в угодничество, а сотрудничество в подчинение сильным и слабым. То есть подавляет все истинное, чем жив человек. Возвеличивает материальные и подавляет духовные ценности. Вот мы сейчас говорим, в советское время духовные ценности ценились, а сейчас нет. Вот. Это не просто потому, что у нас вот государство такое, так организовано, а потому что это качество рынка, которые сейчас превалируют у нас в стране. Рынок не принимает во внимание потери, наносимые его действиями природе и обществу, бессилен при воспитании молодого поколения, при становлении его нравственности, этики и морали. То есть всего того, что превращает животных, людей, особей в людей, выходит за рамки зримой сиюминутной выгоды, делает из человеческих индивидуумов общества, определяет сущность государства как форма общественного объединения граждан. То есть на те качества, которые больше всего нас, патриотов, возмущает, как раз виновата именно потому, что активно работает рынок. И ему дали возможность работать так, как он вздумается, проявлять все свои качества. Рынок не способствует устранению угрозы безопасности населения, бессилен при разрешении социальных и гуманитарных проблем. Для этого рынок абсолютно не приспособлен. Он нивелирует общественное качество предприятий и возвеличивает частное. Мы в одной из предыдущих лекций говорили, что каждое предприятие обладает дуализмом качеств. С одной стороны, оно предназначено для удовлетворения тех, кто на нем работает, а с другой стороны, общественных потребностей. Так вот, рынок как раз делает так, что личные интересы работающих выше, чем общественные потребности. Рынок неприменим в работе средств массовой информации, особенно крупных, поскольку превращение их в бизнес с неизбежностью лишает их беспристрастности и объективности. Очевидно, что продажная правда есть ложь. Рыночная экономика исключает природные ресурсы из ценообразования, рассматривая их в качестве бесплатной добавки, рентного преимущества, что способствует наступлению экологического уничтожения человечества. Отсюда возникает борьба за источники сырья, потому что, коль скоро они не учитываются в ценообразовании, то в результате у кого больше сырья, тот способен больше получать доход. Ну, в нашей стране, к сожалению, сырья очень много, но доход получает не население, а совсем другие. И даже зачастую не проживающие на нашей территории. Рынок содействует разрушению национальных, этнографических, цивилизационных, конфессиональных и других обогащающих мир различий государств и народностей. Он все перемешивает в одну кастрюлю. Он не способствует справедливому распределению доходов. Всемирное использование рыночных отношений, исследуемое из них стремление к максимализации прибыли, приводит к стимулированию безграничного, извращенного потребительства. В результате люди начинают приобретать товары,
которые они не способны использовать. Затоваривание превышает всякие разумные пределы. Многие вполне функционирующие изделия выбрасываются на помойки. В советское время, если мы покупали какой-то товар, мы знали, он будет служить долго. А сейчас заранее проектируются, например, особенно китайские товары, что прошло полгода, он выходит из строя, покупай новый. Вот для того, чтобы был высокий спрос, как раз получается, что качество товаров страдает. Отсюда растет нагрузка на природу, нарушается экология, ликвидация мусора становится небывалой ранее проблемой. Раньше этой проблемы не стояло вовсе. А ведь земля – это наша душа, как сказано Высоцким. Поэтому, когда смотришь на окружающий мир, понимаешь, вот именно такова сейчас и наша душа. Замусорена, там все, что угодно есть. И поэтому для очистки души нам нужно очень много усилий притворить для того, чтобы очистить окружающую нас действительность. Кроме того, все без исключения цивилизованные страны с развитой рыночной экономикой сталкиваются еще с одной проблемой. Их население вымирает. Причем не по причине войн, болезней или недостатка еды, а по собственному желанию. Они отказываются заводить детей и продолжать жить, поскольку это коммерчески невыгодно. Поэтому этим странам постоянно требуется приток рабочей силы из государств, психология населения которых еще не изуродована ортодоксальными рыночными отношениями. То есть вымирает на самом деле вся белая раса сейчас, а не только наш народ. В мигрантах нуждаются в качестве рабочей силы все страны Европы и так далее, потому что их население под воздействием рыночных реалий вымирает. По природе своей рынок жесток, безнравственен, бескомпромиссен, не ведет к достижению социального равновесия. По сути, он содействует расизму биологических сильно по отношению ко всем остальным. Таким образом, рынок очень сложный феномен. И вопрос о том, проявление позитивных или негативных качеств его превалирует в том или ином государстве, в тех или иных условиях, зависит от характера его использования. От того, насколько он уравновешен администрацией, в какой степени способна она управлять рынком. А без этого сам по себе эффективно рынок работать не способен. Вот это главный вывод, который мы сделаем из этой части нашей лекции. Рынок как феномен, он обладает положительными качествами. Когда у нас начали в 90-х годах говорить, вот, мы внедряем рыночные отношения, рынок все поставит на свои места, и одновременно с достоинством мы включил в себя и все недостатки. Поэтому я вспоминаю разговор с американцами, с одним из американцев в 90-е годы, когда мы начинали вводить рыночные отношения и частную собственность. Он сказал так: вы думаете, что вы присоединяетесь к нашему водопроводу? На самом деле канализации. Поэтому все наши беды происходят от рынка и частной собственности. Вот это вот очень важно. В этой связи рассмотрим противовес, который может создаваться рынку. Это власть, административное управление. Рассмотрим ее качество. Как известно, миром управляет власть, деньги и власть. Причем, если деньги предназначены для обслуживания рыночного товарообмена хозяйственных субъектов, то власть для их административного управления, то есть вертикальной связи вот в дереве организаций, о которых я говорил. Одним из самых распространенных заблуждений большей части чиновников, политиков и экономистов о государстве является отношение к нему как к фазенде,
то есть координарной хозяйственной структуры, предназначенной для извлечения прибыли. Обращаю внимание. Не для людей, которые живут в этой стране, а как фазенда. И здесь, как на всякой фазенде, имеются нанятые работники, это все мы, призванные обеспечивать указанную доходность. Основные средства, которые распределены между государственными и частными лицами, а также истинно его хозяева, состоящие из чиновников, которые осуществляют управление и вправе пользоваться этими доходами. Когда вдруг встречаешься, вот говорят, что вот решили там дать населению деньги. Вот опять-таки возвращаемся к идеологии фазенды. Существует хозяин, вот, который говорит, я решил пенсионерам дать по 10 тысяч. Ура, ура, ура. Представьте себе, не потому, что они заработали эти деньги, не потому, что именно население создало вот богатство, которым ты управляешь, а потому, что ты хозяин фазенды. И можешь кому дать, кому не дать. Это очень важный момент. Отсюда возникает стремление власти экономить на гражданах, регламентировать их заработки, пособия, пенсии, принуждать к установлению, к соблюдению установленных порядков и не допускать всякий отход от него. Вот опять-таки сравнивать рынок и административные отношения. Вместе с тем государство – это совсем не фазенда по природе своей. Хотя потому, что прибыль, как разница между доходами и расходами, в нем вообще не может иметь места. Но какая может быть, например, прибыль в государстве? Все, что в конечном итоге государство зарабатывает, оно должно расходовать. Но наше государство здесь исключение, потому что как раз прибыль вывозится за пределы государства. А вот если бы не выводилось, тогда бы точно прибыли как таковой, в общем-то говоря, не было. Именно с точки зрения государства. Например, какая прибыль может быть участника? Все, что он производит, он потребляет. То есть прибыль может быть у каких-то хозяйственных структур, которые вот находятся под воздействием ортодоксальных рыночных отношений. Вот это вот очень важно понимать, друзья. В действительности, если в государстве прибыль не поглощается полностью его населением, тогда куда она может деваться? Вот у нас сейчас выводится за рубеж. Поэтому на самом деле государство представляет собой общественную форму объединения граждан ради их благополучия и выживания в сложных условиях, а не хозяйственное объединение. То есть рассматривать государство как чисто хозяйственное объединение нельзя. Это не что иное, как форма объединения граждан для обеспечения их жизни. Форма организации, а не хозяйственная структура. Поэтому экономить на людях – это то же самое, что экономить на себе. Полный абсурд. Но в рассуждениях и на практике происходит именно так. В этой связи рассмотрим данный феномен у административного управления. Более основательно. Итак, государство представляет собой не фазенду, не политико-хозяйственное объединение, а общественную форму объединения граждан для их благополучия и выживания. С этой точки зрения рассмотрим, а что же тогда собой представляет власть. Существует множество определений власти, но наибольшим успехом пользуется определение, которое было дано в начале 20-х годов прошлого столетия Максом Вебером. Власть означает любую возможность проводить внутри данных социальных отношений собственную волю, даже вопреки сопротивлению, независимо от того, на чем такая возможность обоснована. Считает, что власть осуществляет свою политику вне зависимости от сопротивления.
которая может быть. И у нее есть для этого возможности. Вместе с тем, если рынок обеспечивает процесс разделения общественного труда, то власть его кооперацию. О чем мы уже говорили. Власть имеет множество форм. Политическую, экономическую, социальную. Нет, заняться, сейчас мы уже работаем во всю вертике. Да, простите, кто-то мешает. Власть имеет множество форм. Политическую, экономическую, социальную, культурно-информационную, судебную, моральную, религиозную, интеллектуальную, семейную, клановую, наследственную и другие формы. При этом любая власть лучше безвластия. Это сказано еще было 2000 с лишним лет назад. Любая власть лучше безвластия. И история это неоднократно подтверждает. Вспомним хотя бы, например, Россию в начале 17 века, когда власть центральная была уничтожена фактически поляками. Вот. И это произвело колоссальный, практически уничтожило всю страну. Без власти не может функционировать никакое объединение, которое требует подчинения всех участников единому производственному, идеологическому или политическому курсу, а также регулироваться взаимоотношения между людьми в коллективах и в обществе. Без власти такое невозможно. Самопроизвольно такое далеко не всегда получается. А если получается, то только тогда, когда даже внутри этих коллективов самопроизвольно возникает иерархия, властная иерархия. Кто-то становится более главным, кто-то более авторитетным, кто-то менее. Власть появилась одновременно с человеческим сообществом и будет всегда сопутствовать его существованию. Она проявляется везде, даже в животном и растительном мире. Например, в любой стае существует вожак. В растительном мире некоторые растения подавляют окружающих. Власть использует разные методы. Демократические, авторитарные, насилие, обман, провокации, вымогательство, стимулирование наказания, посулы и идеологию. Она держится на авторитете и вере, на законе и порядке. А когда они исчезают, власть фактически улетучивается. Как случилось у нас, например, в 1989 году. Авторитет власти поколебался настолько, что ее просто перестали признавать. А когда ее перестали признавать, она автоматически исчезла. Точно так же было в 1917 году, после февральской революции. Власть исчезла. И слава богу, что ее подхватили большевики. А если бы, например, либералы того века все-таки полностью захватили власть, то Россия была бы уничтожена, исчезла вовсе. Различают авторитарные и демократические стили руководства. К авторитарной власти относится самодержавная или деспотическая. При ней исполнителям не делегируются никакие полномочия. Чиновник также бесправен, как и другие исполнители, а поэтому он более обезличен и дисциплинирован. Вот очень важно. Значит, как-то было сказано, вот, что лучшей формой власти является самодержавная. Если бы не было как раз случайности рождения, если бы по-настоящему те цари, которые правили у нас на Руси, все они обладали такими же качествами, как, например, Иван III, Александр Невский, и многие другие. Например, Александр II, Александр III. Поэтому, если бы все были такие правители, у нас было бы, в общем, порядок на земле. Но, к сожалению,
некоторые правители, самодержавцы оказывались крайне слабыми. Но в том числе, кстати, Николай II случилось такое. Так вот, считается, что когда власть самодержавна или деспотична, как, например, в определенной степени было во времена Сталина, тогда чиновник также бесправен, и поэтому он исполняет свою должность хорошо. А вот если центральная власть ослабляется, когда чиновники начинают выходить из-под поля и творить все, что они хотят. Демократический стиль руководства характеризуется высокой степенью децентрализации. Подчиненные принимают активное участие при принятии решений, пользуются широкой свободой действий. Сейчас считается, якобы вот демократическая власть, она более, значит, хорошая, более порядочная. Вместе с тем, как сказал Рузвельт, вот, что демократия, как таковая, это одна из худших форм власти. Демократия. Это когда непросвещенное большинство начинает управлять просвещенной и грамотной, по сути дела. И получается в государстве всегда хаос. Так вот он добавил, это худшая форма, если бы не было еще более худших. Поэтому к демократии как таковой относиться надо очень осторожно. И мы с вами будем в одной из лекций более подробно этот вопрос рассматривать, как сделать так, чтобы вот управление государством, которое мы представляем, СССР, оно было с одной стороны более демократичным, а с другой стороны справедливым и действенным. При демократии исполнительная дисциплина понижается, власть становится многочисленной, лживой, безответственной, непрофессиональной. В целом можно констатировать, что универсальных механизмов управления обществом при любых сценариях его развития не существует. Причем, если общество самосогласовано, развивается успешно, а люди живут достаточно благополучно, тогда его демократическая форма может быть лучше, чем авторитарная. Вот здесь вот обратите очень большое внимание. Когда в государстве все благополучно, тогда можно давать большую свободу людям. Если же порядка в государстве нет, нужны военная дисциплина, тогда сделать это может быть только авторитарная власть. Поэтому у многих у нас сейчас чисто интуитивно говорят, Сталин бы вернулся, навел бы порядок, потому что ситуация очень плохая у нас. А вот если бы, например, было все благополучно, замечательно, но тогда можно было бы, в общем-то говоря, давать больше прав людям. Потому что в сложных ситуациях, ну, самая такая, понимаете, собранная авторитарная система – это армия, где подчинение 100%. А представим себе, если бы это не было. Например, надо идти в атаку. Один солдат говорит, а я не хочу. А я думаю, что мне лучше посидеть в окопе. А я побегу в другую сторону. Сами понимаете, такая армия существовать не может. Так вот, в таких случаях авторитарная власть лучше. Поэтому, когда говорят, Сталин бы пришел, навел бы порядок, в этих фразах есть определенная логика. А вот теперь поговорим об аппарате власти, то есть об административном его управлении. Она представляет собой совокупность согласованных между собой структур, а также методов и средств, применяемых для разумного регулирования экономики и всей жизни общества, является диалектической противоположностью рынку и служит инструментом кооперации труда. Административная система функционирует с учетом действующих экономических и политических реалий, сложившихся взглядов, условий, традиций, опыта, производственных отношений и впитала в себя все многообразие противоречивой человеческой натуры.
все ее негативные и позитивные качества. То есть чиновники – это люди со своими слабостями, со своими достоинствами и недостатками. А отсюда власть, осуществляемая ими, она как раз во многом отражает их собственные качества. При этом при функционировании административного аппарата используется принцип вертикального и горизонтального разделения. То есть разделение кооперации труда, вроде дерева организаций, которых мы рассматривали. А то есть административная структура формируется точно по такому же лекалу. И здесь мы рассмотрим очень интересную фразу в древнем китайском трактате высказанную. Закрепление прав и обязанностей – таков путь к порядку. Если эти права и обязанности не закреплены, то открывается путь к смуте. Это книга правителя Шан. Вот около 3000 лет назад вот данная фраза была. То есть власть должна быть обязательно. Это распределение прав и обязанностей по всей вертикальной структуре. В то же самое время, как власть все время стремится, чтобы права у нее были, а обязанности она с себя снимает. Именно поэтому в настоящее время, вот если взять распределение права, вот прерывистой линии, и обязанности сплошной линии, то оказывается, что чем выше занимаемая должность администратором, тем больше у нее прав и меньше обязанностей. И наоборот, внутри очень много обязанностей и мало прав. И вот получается, эти два треугольника сталкиваются друг с другом. Например, уже ниже получается, уже больше обязанностей, прав. И вот если только среднюю структуру посмотрим, вот только там права и обязанности совмещены. А сами понимаете, не может быть прав без обязанностей, как не может быть обязанностей без прав, чтобы эти обязанности исполнять. Поэтому именно среднее административное звено является самым работоспособным. И ему, кстати, она только ему обязана, она своим существованием. Понятно, что в Советском Союзе вот такое распределение прав и обязанностей не должно быть. Это наше вот существующее распределение. И именно во многом, именно когда вот к такому состоянию пришло высшее руководство СССР вот в 80-е годы, в результате произошел тот провал, который вот случился. Разумное административное регулирование используется для координации усилий многих людей, для исполнения социальных народно-хозяйственных работ, решения совместных проблем, защиты общественных интересов. Оно незаменимо при реализации любых форм кооперации, организации сотрудничества всевозможных структур. Лишь с помощью администрации могут ставиться преграды для нездорового развития экономики, которому нередко тяготеет чисто рыночное регулирование. Преграду необузданному ценовому хаосу способно создавать только административное управление. Преимуществом административного управления является его малая инерционность, в результате которой оно становится более действенным в неустойчивых экстремальных ситуациях. То есть может быть развал, но как только требуется, например, что-то случается, так кто-то обязательно должен взять на себя руководство и показать, идти надо вот туда. Без администрации невозможно удовлетворять общественные потребности граждан. То есть, иначе говоря, потребность в порядке, в справедливости и так далее. Без администрации это все сделать невозможно. Осуществлять перспективное планирование и управление. Оно незаменимо при решении национальных, нравственных, культурных и социальных проблем общества. Чисто рыночный подход к решению этих проблем, как правило, обречен на провал, потому что рынок перемешивает все. Он делает всех одинаково жадными,
вне зависимости от национальности. И в результате вот обогащающий мир деление на различные народы – это обогащающее мир явление. Оно начинает подавляться. Лишь администрация способна осуществлять взвешенную информационную политику. Как я уже говорил, продажная правда есть ложь. Например, во все времена понимали, что для воспитания молодого поколения должна обязательно быть нравственная мудрость. И поэтому во всех племенах воспитание молодых людей доверялось только седобородым старикам, которые были отмечены своей высокой нравственностью и мудростью. Вот только им доверялось воспитание молодого поколения. А в настоящее время это воспитание осуществляет кто угодно, исходя из очень корыстных принципов. Только административное управление способно решить эту проблему. Только администрация способна препятствовать распространению низменных инстинктов, аморальности и порочности, стимулировать сохранение этнокультурного и нравственного ареала проживания людей, всех народностей и социальных групп. Лишь она может противодействовать распространению массовых заболеваний, препятствовать осуществлению информационных и психологических фобий, разрушительных тенденций. Только власть способна на это. Чисто рынок эти задачи решать в принципе не способен по природе своей. Как пример эффективности акционерного общества, владевшее железными дорогами в Российской империи, не смогли справиться с перевозками в годы русско-турецкой войны 1877-78 годов. И объяснялось это царившей в них бесконтрольностью, вспомним нынешнюю экономику, и низкой культурой управления, вспомним нынешнюю экономику. Ликвидировать указанные недостатки не сумела даже постоянная финансовая подпитка государства, всевозможные формы правительственных дотаций таких обществ. Поэтому российскому правительству ничего не оставалось, как национализировать частные дороги путем их выкупа. Это позволило организовать рациональную работу всего железнодорожного комплекса, провести единую тарифную реформу, усилить взаимодействие отдельных линий, усовершенствовать систему грузопотоков, повысить комфортность перевозки пассажиров, укрепить материально-техническую базу хозяйства. Были пересмотрены права и ответственность дорог, их клиентов, достигнута экономия средств путем внедрения децентрализованного управления дорогами из единого правительственного органа Министерства путей сообщения. В результате сохранились злоупотребления частных служб, возросла рентабельность эксплуатации и улучшилась вся работа железнодорожного транспорта. И в результате армия во время как раз вот русско-турецкой войны начала снабжаться всем, что необходимо. Вот такого не было как раз во время Крымской кампании, когда действительно транспорт работал безобразно плохо, частный транспорт. И это пример не единичный. Например, аналогичным образом железные дороги Англии в начале Первой мировой войны не справлялись с военными перевозками. Лишь их национализация позволила успешно решить эту проблему. Этот опыт надо учитывать нам с вами. Таким образом, имеется громадный комплекс проблем, решить которые невозможно без административного вмешательства. Поэтому по рекомендации лауреата Нобелевской премии Леонтьева в Японии государством уже контролируется более 2000, а в США свыше 600 крупных компаний. Швеция, Германия, Франция и США государственными органами регулируется до 45% выпуска всей промышленной продукции. Для сравнения, у нас такая регулировка, если, например, не учитывать военно-промышленный комплекс, где, конечно, централизовано полностью,
она составляет едва ли 20%. Опять-таки, международный опыт свидетельствует, что все отдавать в рынке, значит, рынку нельзя. Это слишком чревато. С другой стороны, административное управление обладает колоссальными недостатками. Рассмотрим их. Они определяются прежде всего качественным составом носителей власти, всех ее персоналей, от того, кто конкретно управляет людьми. Очевидно, что власть должна предоставляться только тем, кто обладает соответствующими профессиональными, нравственными и организационными качествами. Ну, как пример, была такая интересная фраза Ле Фонтена, французского баснописца, о змее, когда хвост змеи поспорил с головой и сказал: вот ты все время впереди, а я вынужден за тобой ползти. Пользуясь демократическими принципами, я хочу, чтобы мы периодически менялись местами. А когда занял место впереди, то слепой и глухой вожак погубил и голову, которая позволила это все сделать, и самого себя. Поэтому прежде чем иметь власть, значит, нужно обязательно, чтобы власть предоставлялась далеко не каждому. А исходя из демократических принципов, или, как говорил Владимир Ильич, что вы понимаете, управляла государством кухарка. Вот у нас часто бывает и управляются кухарки. На самом деле, современная система выдвижения лидеров, как в России, так и в других государствах мира, не выдерживает никакой критики. Никто не согласится, чтобы операцию ему делал невежда, который ему просто импонирует, нравится. Однако значительно более сложной деятельности, то есть в управлении государством, такое совершается повсеместно. В результате на верхние этажи власти зачастую попадают люди случайные, не по деловым или моральным качествам, а с помощью денег, протекций, связей, борьбы партий, кланов, это конъюнктуры. Особенно это характерно для нашей страны, когда если власть, например, действительно попадает в руки достойного человека, страна расцветает. А когда недостойного, тогда начинает погибать. Отсюда мы рассматриваем, например, эпоху Сталина, эпоху Хрущева, эпоху Брежнева, эпоху Горбачева, эпоху Ельцина, эпоху Путина. Причем интереснее всего, что лидеры это совершенно разные. И очень во многом от них зависит, как идут дела во всей стране. Вот это вот очень важно. То есть от лидеров зависит очень много. А как они избираются по случаю? Как правило, случайно. Отсюда мы будем рассматривать с вами как раз форму, как раз по-настоящему демократических выборов, а не ту профанацию, которая сейчас у нас существует. Людей в верхних эшелонах власти. У нас в истории уже были, когда люди никогда ничем не управляли, а потом вдруг становились во главе государства. И такие примеры, кстати, очень часто случались. Например, никем и ничем никогда не управлял Владимир Ильич Ленин, даже керосиновой лавкой. А после этого стал сразу же во главе страны. И поэтому, естественно, ошибок, которые он наделал, достаточно много. Хотя много сделал нормально. Но это понятно, что нужно обязательно, чтобы во главе страны были опытнейшие руководители, которые наделены соответствующими знаниями. В настоящее время действительно конкуренция за руководящие посты в большинстве стран отсутствует вовсе. И этому способствуют те, кто властью уже завладел. Легитимный механизм замены не справившихся со своими обязанностями представителей правящего класса и привлечение его к ответственности до сих пор не развит.
нигде в мире. Это было бы еще не так трагично, когда государство стабильно, разумно организовано. Однако во всех других случаях это подрывает саму основу его выживания. Негативные качества власти не проявлялись бы столь отчетливо, если бы предоставленные ею права она использовала преимущественно для исполнения своих обязанностей, а не для достижения личных целей. Однако в действительности общественные интересы оказались заложены часто. В самом деле, вот очень интересная фраза, которую произвел Поль Валери. Власть теряет все свое очарование, если ею не злоупотреблять. Повторяю, власть теряет все свое очарование, если ею не злоупотреблять. Вот такое вот противоречивое качество власти. Кроме того, только зримый итог служит критерием работы администраторов. В результате такое управление стремится к достижению поставленных перед ним целей любой ценой. Данное обстоятельство, с одной стороны, является достоинством административной системы и повышает ее результативность, а с другой ведет к тому, что все успехи административного управления оплачиваются сверхвысокими затратами. В этом чисто административная и чисто рыночные регуляторы схожи между собой. Было бы полбеды, если бы в сложившихся условиях сама власть была моноликой. Но в действительности на всех ее этажах происходит борьба амбиций, противоборство различных группировок за должности, привилегии, деньги. Ведутся непрекращающиеся интриги, чиновничьи войны, подковерная борьба. Те, кто стремится делать карьеру, пытаются оттеснить тех, кто намерен делать дело. Вот это вот очень важно. Происходит вот такое вот на всех эшелонах власти деление тех, которые думают только о своих интересах, и тех, которые работают на людей. Вот всегда происходит борьба между этими двумя группировками. Вот. Вместе с тем, моральный облик тех, которые стремятся к личным выгодам, зачастую ниже такового вторых. Поэтому они нередко побеждают, поскольку не брезгуют ничем. Люди, которые делают добро, как правило, не опускаются до каких-то морально низких поступков. Они понимают, что грязными руками добрые дела не делаются. А те, которые только о личной выгоде беспокоят, они не брезгуют ничем. А поэтому у них получается фора, и нередко они побеждают. Что сейчас происходит, вот, так сказать, у нас в стране. Это способствует деградации власти, отвлекает ее от исполнения своих функций, еще более уродует природу. Победа одних группировок сопровождается не только устранением, но зачастую физическим уничтожением противников. При этом интересы страны, народа только декларируются. Государство оказывается лишь полем битвы, на котором разыгрываются эти трагедии. И привести примеров очень много. Но в частности, например, так сказать, когда Хрущев занял свой пост, он начал активно уничтожать все то, что сделал Сталин. Вот как пример. Мы об этом еще будем с вами говорить. И как происходит со всяким полем битвы, его сбережение и процветание мало кого зависит, волнует. То есть государство превращается в поле битвы, а не в объект обслуживания власти. Вот это вот очень важный момент. На этом фоне парадоксальным выглядит стремление каждого начальника сделаться самодержцем, ограничить инициативу и саморегулирующее начало подчиненных ему структур. В результате все ответственные решения, как правило, принимаются наверху, в то время как там способных выработать их зачастую не оказывается. Вот это вот очень власть. Вот был такой великолепный исследователь власти Паркинсон. Он сформулировал несколько законов Паркинсона, один из которых звучит приблизительно так, что каждый чиновник
стремится достичь уровня своей некомпетентности. А отсюда Паркинсон делает вывод, что все высшие структуры в любых организациях занимают уже некомпетентные люди. И приводит очень любопытный пример. Когда одна фирма выделила всех первых лиц, поселила их в отдельное здание, дала им шикарные кабинеты, длинноногих секретарш, все как положено, но полностью отстранила от работы предприятия. Полностью отстранила. В результате у них они проводили совещания, дебаты, первый этаж переписывался со вторым и так далее и тому подобное. Но на работу их действия не влияло вовсе. Отсюда фирма стала расцветать. Вот это вот очень интересный пример. При этом из-за стремления удержаться у власти ни один чиновник не заинтересован в том, чтобы его подчиненный оказался умнее, авторитетнее или компетентнее него самого. То есть каждый чиновник стремится приблизить к себе того, который ниже его. И ни в коем случае не хочет делать так, чтобы более компетентный появился в его подчинении. Понятно, что это вот данные обстоятельства диктуют всю кадровую политику власти, препятствуют выдвижению достойных и квалифицированных лидеров, способствуют деградации руководства, приводят к вырождению управленческого корпуса. В результате, при возникновении сложной ситуации, большую часть управляющей элиты приходится спешно заменять теми, кто эту ситуацию способен разрулить. Так случилось с нашим высшим генералитетом в начале Отечественной войны, когда во время интриг 1937-1938 годов одни из лучших руководителей были уничтожены, а наверх попали как раз интриганы, которые как раз с помощью интриг осуществляли вот эту вот борьбу за власть. И в результате, получается, в начале войны, прежде всего, как раз плохая работа высшего генералитета пришла к колоссальным поражениям нашим в 1941 году. И только потом, когда стали заменять этих людей на более компетентными, появились победы. Также случилось во время чеченской кампании, когда первые генералы абсолютно оказались неспособными работать. И только потом появились генералы, способные командовать. И тогда появились победы. А вот те официальные, которые ходили там, вроде Ворошилова, подкручивали свои усы и так далее и тому подобное, оказались совершенно бездарями во время войны. Кроме того, в процессе развития современного административного аппарата выявилось его стремление, подобно раковой опухоли, к неограниченному росту, к многократному воспроизводству самого себя. При этом, опять-таки, один из законов Паркинсона, о котором я говорил, число государственных служащих неумолимо растет независимо от объема работы, и даже если таковой нет вовсе. То есть чиновник может подчиненных, но не соперников. Это закон Паркинсона, который работает в чиновничьем аппарате и постоянно работал. Вместе с тем, при размножении администраторов эффективность их работы не только не повышается, но скорее падает. Оно сопровождается введением новых работ, которые никому не нужны, но оправдывает существование дополнительных должностей, ведут к процветанию бюрократических структур, к возникновению волокиты, перестраховки, как камень на дороге. Кому он нужен? Но попробуй его проигнорировать. Вот это один из законов нынешней власти. Кстати, Паркинсон еще один очень интересный закон сформулировал, который звучит приблизительно так. Чем хуже идут дела в конторе, тем шикарнее ее офис. И приводят пример. Когда Англии принадлежали колонии половина земного шара,
управление колонией занимало небольшое двухэтажное здание. Как только Англия утрачивала колонии, управление колонией превратилось в громадное 12-этажное здание с шикарными кабинетами и так далее. Колонии нет, а вот, вы понимаете, администрация существует. То же самое у нас было в 90-е годы, когда, простите, управлять было некому, но как шикарно отстроили Кремль. То есть это один из тоже законов действующей власти, существующей. В результате размножения, если в США начала прошлого века на одного конторского работника приходилось 40 рабочих, то уже к 1965 году остался только один рабочий из-за размножения администраторов. После приватизации доля государственного имущества в России сократилась более чем в 3 раза. Тем не менее, на 10 тысяч населения в ней приходится примерно 102 чиновника, в то время как в 1985 году их было 73. То есть численность управленцев к 2013 году оказалась в 1,4 раза больше, чем в промышленно развитых странах. У нас самый большой административный аппарат едва ли не во всем мире. И в 2,5 раза больше, чем в странах со средним уровнем развития. И одному Богу известно, чем они занимаются. Особенно при условии, что согласно работающей либеральной идеологии управлять ничем не требуется, что за чиновника это делает невиданная рука рынка. Вот представьте себе, количество чиновников у нас сейчас в 1,5 раза больше, чем было в советское время. В то время как государственное имущество, которым они призваны управлять, значительно меньше. Очевидно, что это приводит только к одному, что работают они хуже и хуже. Отсюда логично задать вопрос. Если природа административного управления не поменяется кардинально, тогда через сколько времени чиновничий аппарат поглотит половину работающего населения или все население? По подсчетам того же самого Паркинсона, в Англии первое из указанных событий произойдет в 2145 году, то есть через 20 лет. А второе, то есть когда все население станет чиновником, к 1995 году. Судя по темпам указанного роста, в России это случится значительно раньше. При этом рассмотрим сам процесс выдвижения лидеров в верхние эшелоны власти. Сейчас оно происходит, как правило, сверху, а не снизу. Поэтому как раз отражает интересы высших эшелонов, а не всего населения, которым она призвана управлять. Колоссальный прокол. Поэтому мы опять-таки, когда этот вопрос начнем с вами изучать, мы посмотрим, каким образом вот этот парадокс можно будет ликвидировать. Стоит ли в этих условиях удивляться, что власть оторвалась от народа, не исполняет должным образом свои функции, то есть превратилась в синекуру, а не в инструмент служения. Вот это вот очень важный момент. Отсюда элита, отделившись от народа, со временем начинает воспринимать только идеи, соответствующие ее собственным установкам. Не допускает никаких эффективных способов общественного контроля над собой. В самом деле, вот есть очень интересная еще фраза, высказанная Джоном Актоном. Власть развращает. Абсолютная власть развращает абсолютно. Все это приводит к тому, что народы их правительством становятся ненужными во всех. Одни хлопоты с ними. И поэтому народ нашим правителям сейчас не нужен. Без них они живут в собственном мире, по своим законам, по своим правилам. Очень благополучно живут в целом. Поэтому зачем народ им для них? Им и так хорошо.
Причем характерно, что указанные качества власти мало зависят от того, какие классы общества в тот или иной период истории выступают гегемонами, какие ценности они проповедуют. Либо это были, например, в свое время там буржуазия, дворяне, либо пролетарии. Не играет никакой роли. Вот те же качества власти сохраняются. То есть система административного управления сохраняет свои характерные качества веками, всюду и неизменно. То есть все то, что я перечислил, в той или иной, значит, с тем или иным пропорциями, она существует уже не 1000 лет. То есть данные формы, данные недостатки и в том числе и достоинства, присущи такому управлению изначально, генетически. Наблюдаются на всех уровнях организации, во всех структурах производства общества, в любой конторе. Эти качества, перечисленные мною, они соблюдаются. Более того, негативные качества нынешней системы управления не изменились существенно с древнейших времен до наших дней. Вот очень интересная фраза. Начальники твои, сообщники воров, из библейской книги пророка Исаии. Человек властвует над человеком во вред ему. Царь Соломон, Экклезиаст. Так, по оценке состояния царского государственного аппарата, высказанной монархистом Солоневичем, в ней имели место все те же 3 кита, на которых основывается наш правящий слой: безмозглость, бездарность и безответственность. И сейчас здесь ничего существенно не поменялось, но скорее ухудшилось. Складывается впечатление, что, вообще говоря, средний уровень развития сейчас так называемой элиты ниже, чем средний уровень всего населения, развития всего населения. Вместе с тем, очевидно, что-то надо делать. Вот, что административное управление должно противодействовать рыночному разгулу. Вместе с тем, усиление административного аппарата в существующей его форме бесполезно. Он уже утратил всякую способность, продуктивность работать. Время нынешнего административного управления истекло. То есть, когда мы перечисляли рыночные реалии, мы говорили, нужно административное управление, иначе рынок заводит человечество в тухи. С другой стороны, мы, если будем усиливать сейчас административное управление в той форме, которая оно есть, это ничего не даст. И это случается, кстати, по всему миру. Вот данная проблема, которую я озвучил, она актуальна для всех стран мира, включая тот же самый Китай, на который сейчас Японию, на который мы пристально смотрим. При современной концентрации власти, при развитии производительных сил, недостатки власти способны загубить результаты деятельности миллионов, что нередко и случается. И здесь уже не обойтись, только корректировка административного управления, повышением его нравственности и профессионализма, сокращением, лакировкой, наказанием или более изощренным контролем. Нужно менять саму природу власти. Как это делать, мы будем говорить. Это единственный путь развития человечества, который приведет, понимаете, к гармонии. То есть нужно будет обязательно менять форму власти. И об этом мы с вами еще будем говорить подробно. Чтобы она вот этими качествами не обладала и превратилась, понимаете, служила бы народу, а не правила им. Нынешняя власть не способна к адаптации, к самоорганизации при любых изменениях обстановки общества, вне зависимости от того, кого мы поставим во главе, под какими бы, понимаете, лозунгами это ни ставилось, какие бы они, понимаете, партбилеты не имели. Это не играет никакой роли. Это объективное качество нынешней власти. Поэтому власть стремительно утрачивает свои продуктивные качества, расцвела миазмами бесконтрольности, безнаказанности, безответственности, взяточничества и коррупции.
Коррупция – это не аномалия, это одна из форм проявления нынешней организации страны. Об этом мы будем говорить с вами. Власть не в состоянии осуществлять физиологическую функцию очистки себя от продуктов жизнедеятельности, от прогнивших форм, принципов и персоналей. То есть сама по себе она не способна выдвигать наверх именно наиболее активных, организованных, нужных личностей. Иногда, правда, такое получается. Но когда оно получается, сразу это воспринимается как чудо. Поэтому усиление административного аппарата в существующей его форме бесполезно. Вот это надо смотреть твердо. Он утратил всякую способность продуктивно работать. И здесь не обойтись его корректировкой, повышением нравственности и профессионализма. Нужно менять саму основу власти. При этом, как я уже говорил, указанные качества мало зависят от того, какие классы общества выступают гегемонами, какие ценности они проповедуют. Система административного управления сохраняет свои характерные качества всюду, веками и неизменно. Вместе с тем, именно способов формирования правящего класса и принципа его взаимодействия с обществом, если они не служат примитивной цели замены персоналей, является предметом всех социальных потрясений, революций и переворотов, идеологии и социально-экономических реформ. То есть любые революции, которые происходили и происходят на Земле, смены власти, они происходят под лозунгом изменения, как правило, либо классов, гегемонов, либо персоналей. Но если природа власти сохраняется, то есть способ осуществления власти сохраняется, то то же самое происходит и со всеми другими. Ну, сами понимаете, например, бесполезно искать целомудренную девушку в публичном доме. Если ситуация именно вот такая, тогда даже честные люди, которые попадают во власть, в этих условиях им очень трудно проявлять свою честность. Вот это вот очень важный момент, друзья. Поэтому данная проблема является непростой. Ее нельзя сказать, вот давайте, понимаете, заменим вывеску, вот изберем кого-то сюда, кого-то поменяем. Это по большому счету ничего не решает. И как свидетельствует история, после таких революций положение резко бывало улучшалось, а как правило ухудшалось. То есть становилось еще хуже, чем было раньше. Поэтому для нас сейчас, которые хотят перемен, жаждут перемен, нужно очень внимательно, очень быть осторожным и понимать, что дорога в ад вымощена благими намерениями, что исходя из благих намерений мы иногда можем сделать некоторые вещи, которые не улучшат положение людей, а ухудшат. И здесь нужен очень хороший, мощный профессионализм, тщательнейший анализ любого действия, а не просто шашка вперед и пошли, значит, крушить все вокруг. Друзья, государство – это очень тонкий механизм. Поэтому с топором и вилами вот, его проблемы не решаются. Здесь прежде всего нужно знание. И вот часть из этих знаний, по мере своей возможности, я постараюсь до вас донести. А вот теперь давайте сопоставим между собой основные качества административного и рыночного управления. Рынок лучше отображает частные цели хозяйственных субъектов, а административное управление призвано решать их совместные задачи. То есть для частника всякого лучше рынок. А вот если нужно, чтобы у них была согласованность работы, тогда нужно административное управление. Рынок содействует эквивалентному обмену продуктами труда, внедряет принцип справедливости, защиты и отдельных товаропроизводителей. А власть призвана способствовать защите коллективных интересов, повышению общественной производительности. Причем средством обеспечения реализации рыночных отношений служат деньги. То административного управления – власть,
Рынок способствует саморегулируемому состоянию экономики, а администрация – управляемому. И мы на следующем занятии будем об этом говорить более подробно. Рынок олицетворяет собой стихию, хаос, сумбур, в то время как власть с помощью разума образует из них систему, формирует организацию, порядок. При этом следует принимать во внимание, что продуктивным фактором в природе и обществе может выступать только порядок, а не анархия, обусловленная рыночной конъюнктурой. Еще Пифагор отмечал, что нет большего преступления, чем пропаганда беспорядка. Иначе говоря, пропаганда принципов рыночных отношений, чисто рыночных отношений. И вот здесь вот я хочу привести цитату профессора Кеслера. Взаимная помощь – такой же естественный закон, как и взаимная борьба. Но для прогрессивного развития вида первое несравненно важнее второй. То есть именно взаимодействие, которое, кстати, было более развито в Советском Союзе, оно служит показателем прогресса, а не хаос, который следует за чисто рыночными отношениями. В этой связи рынок нельзя полностью отдавать во власть стихии. Он не может управляться только спросом и предложением. Не использовать общественный разум при своем функционировании. Очевидно, что безмозглая экономика с неизбежностью обречена на провал. Точно так же административное управление не должно развиваться само по себе вне связи с тем, для чего оно существует и что реально дает обществу. Поэтому оба указанных инструмента не являются самодостаточными. Без отмеченных выше патологий по природе своей они способны способны работать только сообща. Однако сейчас связь между ними существенно ослаблена. При работе рыночных регуляторов успех приносит собственная деятельность хозяйственных структур, а при использовании административных связей улучшаются результаты их совместных действий. Рынок содействует процессу разделения труда, а администрация – его кооперации. Таким образом, оба инструмента являются асимметричными, но как всякие диалектические инструменты. А значит, они равноправны, равноценны. То есть нельзя сказать, рынок лучше, чем администрация лучше, чем рынок. Понимаете? Вот такие вот подходы, они абсолютно, я имею в виду в целом, такие подходы, они просто неверны. Поэтому ситуация не должна сводиться к чему-то общему у них. Они призваны дополнять друг друга. Как одна и другая сторона медали, которые по отдельности не бывает. Можно говорить, вот я буду говорить только, что медаль – это орел, а другой будет говорить только решка. Они по отдельности не бывают, поэтому рынок и администрация в гармонично организованном обществе должны быть хорошо согласованы. Очевидно, что если бы у автомобиля был только газ, а тормоза бы не было, или наоборот, тогда куда бы он уехал, этот автомобиль? Но, к сожалению, вот в обществе такое случается повсеместно. Таким образом, гармонизация рыночного и административного управления возможна только при их согласованной работе. Лишь тогда рынок начнет утрачивать присущие ему недостатки и проявлять свои достоинства, когда он начнет управляться административно. А администрация тогда избавится от своих изъянов, если она во всей своей деятельности станет управляться рыночными реалиями, зависеть от результатов собственной работы. Для этого административное управление должно органически вписываться в структуру рынка, а рынок в структуру административного управления. Именно этот фактор в конечном итоге и является показателем совершенства административного управления. Отличие рынка от базара служит мерой их эффективности и надежности. Отсюда следует, что всякое административное регулирование рынка
должно способствовать наилучшей его работе, созданию условий для эквивалентного товарообмена, проявления конкуренции, стимулирования его положительного качества и подавления отрицательного. А рынок призван содействовать лучшей работе администрации, более эффективному исполнению ею своих обязанностей. Обязанностей, а не функций, обращаю внимание. Только в таком случае они сумеют сформировать единую систему управления. Не чисто рыночную, чисто административную, а единственную систему управления, в которой каждый инструмент начнет функционировать не раздельно, а образует специфическое поле управления, сплав, а не смесь, обладающий позитивными качествами как рыночного, так и административного управления. И уже они перестанут играть как какофонию, а превратятся в оркестр, исполняющий симфонию. В этой связи можно утверждать, что ни в какой стране не было и не будет чисто рыночных и чисто административных форм регулирования производства и общества. Поэтому, когда говорят, вот в Советском Союзе была административная форма, сейчас рыночная, это свидетельствует только о том, что ни тот, ни другой, что люди, которые это говорят, как следует не понимают ни того, ни другого. На самом деле, по отдельности нигде никогда не бывает. Они могут работать только сообща. Причем ортодоксальная рыночная экономика, где все продается и покупается, является лишь розовой мечтой неолибералов. В самом деле, по мнению такого уважаемого экономиста, как Леонтьев, свободного рынка никогда не было и быть не может. Более того, цитата, словосочетание «рыночная система» смысла не имеет. Оно ложно, невыразительно и шатко. Джордж Гелбрейт, современный, очень активный, очень грамотный экономист. Аналогичным образом не может быть и чисто административного управления. Вот на этом я свою лекцию заканчиваю. У меня еще есть несколько минут, чтобы ответить на вопросы. Спасибо за внимание. Готов отвечать на ваши вопросы. Что, неужели вам все понятно? Какие вы счастливые. Владимир Ильич, мы Да. так запутались в вашу лекцию, ну вот я от себя говорю, просто не лекция, а песня. Все настолько грамотно, выверено и логично. Вот я как бы по натуре логик, потому что технический вуз закончила все-таки. Это Людмила Степановна, кто меня еще мало знает. Но вопрос у меня, знаете, какой? А как нам из создавшегося в стране положения вот вырулить в то нормальное русло, о котором вы сейчас так хорошо говорите? Спасибо. Значит, понятно, что нынешняя ситуация – это очень непростая ситуация. Вот я и попытался это сказать. Проблемы, которые нам предстоит решать, они очень непростые. Вот таким революционным способом, давай-ка сделаю так, и все будет нормально. Власть взяла народ взял власть, и все сразу расцвело. Вот такие наивные убеждения, они неприемлемы, они не приведут ни к чему полезному. Вот это важно, самая важная мысль. А для того, что конкретно надо делать, одним словом не скажешь. Все последующие лекции направлены именно на то, о чем вы спрашиваете. И мы в конечном итоге придем с вами к тому, что делать, как делать, то есть к программе, что нужно сейчас сделать, но в частности для отдельной территории, называемой земля, которую мы сейчас вот будем делать попытку реализовать в Башкирии. Именно вот эту теорию, которая будет учитывать все эти качества. Еще кому что непонятно? Владимир Емельянович, можно Да, слово? конечно. Сергей Владимирович, Сергей Владимирович. сейчас слушал, хоть у меня, конечно, интернет плохой сегодня, и так с перебоями идет, но суть я, конечно, понял все лекции, еще пересмотрю потом.
И мне действительно тоже очень понравилось. В принципе, я точно так же и мыслю, и имею в виду, что действительно, и у нас и школа не зря началась, что нужно именно грамотные люди для управления страной. Действительно, да, хоть и некоторые говорят, что люди попадают там во власть, многие, и что все равно смогут, но обучаться и как вести себя, это действительно очень нужно и важно. Это, у меня всегда это было на первом месте. При первой возможности я всегда старался обучиться чему-то новому или это непонятному себе. Также лекция очень мне понравилась ваша. Я с вами согласен здесь, и очень хорошо, что как раз вот доводится. Я думаю, да, многим понятно, очень доходчиво все объяснено. Спасибо, Владимир Евгеньевич. Спасибо. Какие еще вопросы? Что еще непонятно, друзья? Владимир Емельянович, здравствуйте, можно? Да, конечно. Ну, да, мне, как сказать, я солидарна со своими соучениками. Очень интересные лекции. Я тоже технарь, мне всегда трудно давались гуманитарные науки, но слушаю вас с удовольствием, как бы все доходчиво, логично и понятно. И у меня попутно идут как бы иллюстрации из моего жизненного опыта по поводу взаимодействий людей, вот как раз те взаимоотношения, по которым вы рассказываете, в том числе и во власти. Вот для примера у нас сейчас совет района, я вот как бы по себе анализирую, состоит большинство это учителя, тренеры, бизнесмены, ну так скажем, такого толка. Поэтому, то есть производственников и хозяйственников там практически нет. Ну, и наглядно было это все видно, когда была стратегия развития района разработана и выпущена для общественного обсуждения. Честно говоря, смотреть нельзя было без слез, написано безграмотно, никакого развития не было. Взяты строительство, капитальное строительство взято уже с прошлых годов, которое уже закончилось. Ну, в общем, все это наглядно прямо вот на глазах о том, что вы вот рассказываете в своей лекции. Ну, как-то так. Спасибо. Спасибо. Еще есть вопросы? Что непонятно? У нас еще есть несколько минут, друзья. Задавайте вопросы. Но если вопросов нет, тогда я просто приглашаю на следующую лекцию. Цель следующей лекции мы просто более внимательно рассмотрим, чем отличается капитализм от социализма, какими качествами обладает, какой строй построен у нас сейчас в стране, вот, какой строй нам предстоит построить и какие пути могут быть выработаны для этого. Так что вот тема следующего занятия. Я вас приглашаю и благодарю вас за внимание.